Анатолия Яковлева прозвали на селе обидным дурацким каким-то прозвищем. Дебил. Дебил? Так прозвали его сына в школе, Ваську, второгодника отпетого шалопая. А потом это словцо пристало и к отцу. И ничего с этим не поделаешь. Дебил и дебил. Даже жена сгоряча, когда ругалась, тоже называла его дебил. Анатолий психовал. Раз как-то приварил супруге, сам испугался, а потом долго и ласково объяснял ей, что дебил так можно называть только дурака-переростка, который учиться не хочет, с которым учителя мучаются. Ну какой же я дебил? Мне уж 40 лет скоро. Ласковая ты моя, синеокая ты моя, свинцовой примочкой надо глаз-то купить. Так довели мужика с этим дебилом, что тот поехал в город, в райцентр, и купил в универмаге шляпу. Славную такую, с ленточкой, с продольной луночкой поверху, с вмятинками там, где пальцами браться. Он их перемерил у прилавка уйму. Осторожненько брал 3 пальцами шляпу, легким движением насаживал ее пушиночку на голову и смотрелся в круглое зеркало. Продавщица молодая, бледнолицая, и не выдержала, спросила строго: невесту, что ли, выбираете? Вот выбирает. Смотреть тошно. Анатолий спокойно спросил: плохо ночь спали? Продавщица не поняла. Анатолий примерил еще парочку цивилизейшн, так он про себя назвал шляпы, погладил их атласные подкладки, повертел так и этак, и только после того, отложив одну, сказал: невесту, уважаемая, а можно ж и не выбирать, все равно ошибешься. А шляпа – это продолжение человека, деталь. Вот поэтому и я и выбираю. Ясно? Заверните. Анатолий порадовался. Как умно и тонко одобрил он раздражительную продавщицу. А еще он заметил, купив шляпу, неся ее легкую в коробке, он обрел вдруг уверенность, не толкался, не суетился, с достоинством приждал, когда тупая масса протиснется в дверь, и тогда только вышел на улицу. На жену Анатолия шляпа произвела сильное впечатление. Она стала квакать, смеяться и проявлять признаки тупого психоза. «Ой, умру!» — сказала она с трудом. «Схороним!» — сдержанно обронил Анатолий. «Ты зачем ее купил-то?» «Носить? Так у тебя же есть фуражка!» «Фуражку и я дарю вам, сеньорина, в коровник ходить». «Вот идиот-то! Так она ж тебе не идет совсем. Получается, знаешь что, на тыкву надели ночной горшок». Анатолий с прищуром посмотрел на жену, но интеллигентность взяла вверх. Он промолчал. «Ты кто такой, что шляпу напялил?» — не унималась жена. «Как тебе не стыдно? Тебе по-честному даже не слесарем, а вон на поля навоз вывозить, а ты шляпу. Иди, покажись в деревне. Тебе же не терпится, я же вижу. Смеяться все будут». Смеется тот, кто смеется последний. С этими словами Анатолий вышел из дома. Все.